Драндычи. Чтобы они охуели. Так, результат вскрытия. Первый, второй передачи полностью, пиздец, под замену. Вот они изношены. Первая, вторая муфта вообще высохла, сварилась. Промвал под замену. Перегрет. Подержи, Макс, светку. Так, муфта, синхроны, это третья передача, это вторая, это третья, синхроны, муфта, четвертая и пятая остаются. Еще ближе ко мне. Ну и соответственно всем подшипникам пиздец.